у нас уважаемый человек с первых строителей, и он говорит, да, действительно, они э, там работают на этой земле, давайте. То есть правление не возражало. Когда Ольга Владимировна пришла получить решение правления, взять справку, чтобы на сессию предоставить, э, это вот Азарчук сказал, я против, она не получит. И я поэтому собираю новое правление. Теперь вот что-то... А, здесь еще очень интересный момент. Там вот этот вот сосед, который рядом, это вообще одесситы, которые выкупили этот участок 10 соток по улице Сосновой. Калитка у него находится не по улице Сосновой, а с этой стороны, вообще стыльной, непонятной, только в пику ей. И вот решил отправление, что дать разрешение до калитки. Сидят члены правления и говорят: так он калитку завтра перенесет. Он такие реально завтра перенес калитку ей под забор. Понимаете, это вообще. Хотя те же члены правления говорили, что вход у него должен с улицы потому что у него адрес, улица Сосновая. Вот, вот это какое-то такое, понимаете, э, отношение э, непонятное не, людям. Теперь, пришла она получить выписку с протокола, вот она сегодня подготовила там рисунок, но он сегодня есть и в пакете документов, как вы захотите, выслушайте только Владимира. Э, значит, она пришла, попросила 27-го, не 27-го, э, я прошу 23-го попросила его выписать, дать ей выписку из протокола заседания правления и справку, что она из члена кооператива. Он ей отказал. Приходит она ко мне, я встаю, иду с ней. Я составила акт о том, что он отказал в выдаче этих документов. Составила акт. Вот. Мы еще ныще подписались, я не знала, кого я застрину, тому я написала тут фамилии. Данный акт складаем в том, что Озарчук отмовляется в выдаче документов. Он сидит, присутствует. Я этот акт зачитываю. У него как раз сидел Островский Сергей Петрович, который тоже член кооператива этой радуги. Я зачитываю этот акт и говорю, что давайте вот мы подпишем. Потом подошла еще Новикова Катерина Григорьевна. Она представилась, что она помощник депутата нашего Пахалюк. Наверное, Татьяна Петровна ее попросила, потому что она уезжала. И тоже она подписала. Предоставляю Азарчуку подпишите я від акту э, від підпису відмовився. Тут так и написано, що він відпису відмовився. Я вообще в отпуске, я не хочу выдавать ей никакие документы. Что значит хочу, не хочу. Какой же вы в отпуске, если вы физически находитесь здесь? И вот такое вот его поведение, как получилось, а да, что я. Я заменил Сейчас, что земельное дело? Так я подождите, я прошу, чтобы, короче, это все я излагаю, дальше видно. Надати дозвіл Грабовецький на визнавлення проєкту землеутрію щодо відведення земельної ділянки площою у власність, яка зобов'язати голову управління Завчука надати до земельного відділу виконавчого комітету копію протокола засідання та довідку про членство Грабовецької. Ну і Грабовецький замовити розробку, подати документацію. Далі, земельний відділ, що на на підставі розпорядження міського голови створено комісію для того, що говорив Юрій Петрович. Тобто знає, що сьогодні йде якась робота. Азарчук действительно сьогодні э, опять написав какое-то заявление, і понятно, що Михайло Васильовичу не може в голові все помні, було по цьому вопросу його розпорядження чи не було. Але на по цьому питанні було вже розпорядження міського голови номер 45 лютого. Можна додам? додає тільки на одну площадь, яку вона просила раніше. Можна розкажеш? Відповідно до заяви здійснення обстеження земельної ділянки. І є тут рішення і Бігунов, і Гнатів, і Намазове, і Кишнякова, і Отишина, Ікрасова, Подозвський, Сінкевич. І рішення в цьому акті громадянину громадянину звернутися до декларації міської ради з необхідною заявою та пакетом документів на оформлення земельної ділянки власні. І я вам хочу сказати, ви розумієте, нам добре тут. Грамотный, мы все понимаем. Ничего. И то другой раз, да не все, Ничего. я не неграмотный. Сидишь и другой раз не понимаешь, что. Ольга Владимировна приняла вот этот акт за решение. Она почему-то посчитала, что у неї же решение на 2 гектара есть. Я ей кажу, принеси на на, 2 гектара выкрашены, на 2 сотки. Я уже заговорювала. Принесите мне это решение. Она мне приносит цей акт. Понимаете, вот у нас получается, что люди, вот они не понимают, мы вместо того, чтобы помочь им, мы им просто пинаем. Иди, что хочешь, что и делай. Вот с февраля она обнимает пороги. Так давайте мы этой женщине дадим уже разрешение на несчастные эти три сотки, которые она в принципе, а, если бы не она, то там уже все эти дачи смыла бы водой. Да нет, кто-то, который купил, тот участок, а бы и, прибрал, и А он его и приберет. Вот так вот А он вот. его сейчас давайте и приберет. Послушаем. Он так и хочет Клину. сейчас вот этот вот клинышек, потому что... вже Я можу розповісти. 24 січня до нас звернулася Горобовецька з такою проблемою, що вона каже, що у нас була раніше земельна ділянка, яку в даніше це була брата, там була своя історія. Вони з чоловіком зробили насіб і з людей земельної ділянки доглядали і построїли на цій земельній ділянці будівлю. Вона просить, щоб ми дали їй добро де захислати цієї земельної ділянки. Е, значить, ми робили розпорядження, вийшли на обстеження цієї земельної ділянки і висновком комісії було, так, ми не проти, якщо вона, вже, конечно, вже вона самовільно побудувала вже на земельній ділянці будівлю, ми вже даємо їй добро на приватизацію земельної ділянки, іменно це опускати будівля знаходиться. Потім приходить час, до нас звертається і каже, що мені ще потрібно склон, ще кусок земельної ділянки. Я просто пояснюю про малюнку. Ну, вас вище принімаєте, а ви зараз в міському голові там від 9 Показую малюнок. І в кубові прошу, показую, говорить. Вона говорить без малюнки, я показую малюнок. Нічого протиправного не не робить. На теперішній час є спорядження міського голови. Так як звернувся до нас сусід Камбур з тим, що він написав заяву, що Робовецька займає частину його земельної ділянки. Тому створено було розпорядження Ті, було змену знову розпорядження, щоб перевірити земельну ділянку. Вона в нього приватизована, ці 10%. Ну, він пише, що він все-таки, що Робовецька частину земельної ділянки зайде. І Там у нього стоїть. <кхи> А я хочу чуть-чуть пояснить. Вот а вы мне объясняете. Так же эмоционально, как вот она на школу хом, и на сессии, так же эмоционально она в кабинете э, председателя кооператива вела себя. То, есть заявление о том, что как вы не себя не предприняли, и как все позволяли, я уволю, я вас вот разгоню и так далее. Есть заявление на вас, потому что вы досмотрелись, а комиссии. Просто объясняю. Я на нее не верю, не потому что вы заявляете. На эмоциях есть распоряжение, есть комиссия. Мы разберемся и на самом основании выводов на комиссии будет сделано вывод. То, что в говорите, уже была комиссия, она была совсем не по тому земельному участку. Я даже знаю, какое решение вы примете ну, на вашей комиссии. Вы, видите, вы все знаете. Да. Зачем тогда мы здесь все сидим? Вот какое вы примете как, решение примете, я даже знаю, потому что вы отказались подписать проект. Поэтому я, я думаю, знаю, какое решение. Как здесь распоряжение, надо разобраться. В этом. А я еще раз говорю, что одно распоряжение противоречит другому. Я, я тоже не подписал этот проект, когда там еще даже не было всех э, резолюций. Почему я не подписал этот проект? Вы пишете вот прежний. не може давать згоду, так як саме член, член, кооператива, як э, президент кооператива. Вони дають згоду на приватизацію. Это только может вирішувати міська рада. Це міська рада вирішує. Ну, вот, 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 Единственное, что Єдине, що там треба. Если ми не можемо mm -hmm. Якщо немає справки з кооперативою, якщо немає справки з кооперативою, так от, mm -hmm. якщо ми зайдемо... А что він відмовився дайте мне вже сказати. <laughs> Це що, ми спеціально не хочемо. Вона хоче вже до того. Тільки там маленький маленький учасник. Зараз ще додалося один учасник. І підходили до мене так само по цьому питанні. Я сказав, давайте зробимо, ви туди на місце. Так от зараз є є розпорядження. Я виконував обов'язки, було написано це розпорядження. Ви туди на місце. Як сюди? Хто сюди заведе? з вами було написано це розпорядження. Так? з ким волі. Не, ну я выполнил, я его обовязки. Да, поэтому я обязан ему написать это распоряжение. Михаил Васильевич, Михаил Михайлович, за больной вопрос. Об этом я, я не хочу быть пророком, но давно говорю. Виска рада перестала вести учет земле собственниками, которые они являются. Перестала. Я говорю, что вы отдали все, но вот кооперативу. Вот там меняются люди, ведут себя как уездные князьки. И Рада совершенно не знает картины. Раньше дважды в год кооперативы подавали всю картину. Кто является пользователем, кто, у кого земля приватизирована. Этой картины сегодня Рада не имеет. Поэтому эту работу надо возобновить. Потому что такие ситуации будут возникать у вас десятки. У нас. У нас, да, у нас. Но только лишь потому, что вы утратили и отдали все на откуп председатель. Да председатель а не, не Я, я сейчас говорю, что председатель своей. никакого отношения не имеет. Это дорога. Это баланс. не та земля. Не ведется это учет по землепользователям. Не ведется. Красава. Так вот, не для того, того что чтобы можешь, выяснить эту ситуацию, правило. мы создали эту комиссию. Это что? Неправомерно ты Правомерно. А вы затыкаете дыры, которые вами же созданы. Потому что вы да. учет Лично семей, мой созданный Сегодня мы отменили 15 акций. И дороги там сегодня принадлежат городу. Так же самое, как вот, допустим, по этому по Да не надо, flips, а вы почитаете. Не ведете в роду. Створили комиссию. Люди не могли приватизировать долгие годы. Сегодня приватизируют славу. Комиссию створили. Состав склад этой комиссии тоже у нас тут есть. У меня только одно пожелание. Шановные члены этой комиссии, полгода, как мы уже скоро были больше півроку, да? не вирішується просте елементарне питання. Людина хочет заплатить за ту землю налоги, який повинен так. Їй не дають можливості даже не те, що надіється, не те, що земля, яка належить нашому місту, що за неї хтось заплатить пару копійок і наш бюджет. Бюджет тієї самої ради. Я думаю, что якщо э, в нашей комиссии, а голова у, у нас серйозна людина, підійдуть по державному, по людски, я так сказал, да, то это питание не, не стоит того, чтобы его обсуждать даже так. Скажу, что не я готов я... рассматривать, чтобы вы рассмотрели наше поведение на вашей комиссии по депутатской. Ты напишешь и говори. Если хочет откладывать кусок земли в этой женщине, понимаете? Да? Михайлович, когда вы сказали, что «Ну, да, у нас стареет. А раз теплодар стареет, то люди болеют. А молодежь у нас сегодня работающая, она говорит, да зачем ей его приватизировать? А потому что люди болеют, и есть что продать, есть на лечение то, сколько оно сегодня стоит, мы все знаем. А мы действительно ее пускаем по такому кругу. И ни в не по всем дачам вокруг вот так вот там на всех дачах есть вот эти треугольники и трапеции мне что нам было не занимать эту территорию вот тут тоже был этот э, участок тоже там э, никит не занят, он постоянно был зарастал э, травой вот в такой вот и когда э, в прошлом году вот этот вот хозяин, что купил э, вот эту дачу... Так ваш брат приватизировал и продал. Да, осенью мой брат, когда он, он, он приватизировал в 2006 году И, говорит, это, и она в да, да, прошлой осенью она стояла там вишнями, заросла. Все время. не Неухожее, не да. да. Так теперь он вот, вот эту, территорию, вот эту приватизированную взял и хочет, претендует на вот эту территорию. Почему я хочу ее? Потому что у меня там две сотки, построенный домик на одной сотке. И остается сотка, у меня 10 пульев стоит. Все, там ничего нет. Вот, потому, ну что такое домик без, без земли? Кому она нужна? Ну, придет время, умру я. Кому? Ну, кто ее купит, эту землю? Так я прошу, вот я бы вот эту вот сотку, я пятому хозяину на правлении, я согласилась. Он же специально калитку в него сюда, выход. Может быть, сюда, свободно, 15 метров. Но он калитку поставил сюда, чтобы Что арендовать нам. Нет, нет. Это, нет... Пасечный. Нет. Пасечный. это, Урод... это не Пасечник. Это северный. Нет, что Нет, это урока Нет, Урода, нет. Это, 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 не не это возле оврага. Там дальше обрага. Вот тут овраг из. Вильного, да, Прямо там пропасть. Да, там Вот тут еще более-менее. Там керации. А да. тут вообще обрывы сильные я говорю, что вот этот, который купил 10 соток у него, поставил специально калитку сюда, чтобы претендовать и на эту территорию. Понимаете? Правление решило вместе с нами, что до калитки я согласилась. И тут же направление В эту же ночь он, он переставил калитку вот сюда. Да. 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 да, В эту же ночь он перестал коллекцию сюда Так и скажите, почему человек, который приехал из Критнестровья, не работал на стройке, почему э, ему э, отдать полностью он имеет 10 соток. И еще здесь две сотки. А он имеет две сотки. И, я, и так я останусь. Так не справедливости. А у вас кроме этих двух соток ничего нет? Ничего. Она его, он его не претендует. претендует. Там он, как раз, раз этот дом на камнях держит этот обрыв. Она же не претендует на него. Вот здесь, вот именно, вы создаете вот тут вот комиссию, и что-то раз и навсегда заключить, дать заключение, что здесь дорога не нужен быть. Она идет по плану, но как От... это ее не может быть? Нет. А как же пожарная машина приедет? Ну как же? Пускай создадут комиссию по поводу именно по этому дорогу там обрыв, там 4 метра он ну, вот тут. А враг идет, он же не по ровной линии, он же идет вот таким вот зигзагами. И там, как... Послушайте, Вот в по этой части, там, когда строили домики, они не возили землю сюда. Вот и здесь земля насыпная. Это не мочевик, а земля насыпная. Понимаете? А вы не подскажете ниже красного участка, еще у вас участок есть? Нет. Ну а домик построен где у вас? Вот мы же выезжали когда, что-то я припоминаю, что Не построен, он домик. стоит просто на камнях. А, стоит. Ну так покажите, где он, что ж вы не показали еще ну, один а домик? Дом, на дороге. Вы скажите, что я перекрыла на дорогу на полностью. Наш... Так там не, не функционирует эта дорога, что она перекрыла, она бурьем. Да, в смысле, что дорога по плану есть, она должна существовать. Она не претендует на их, вы же видите уже, что она просто. Я не могу сказать, что по факту там участок у меня больше, чем две сотки. Да послушайте меня. Стоит там не домик, а куда? Никогда по проекту не было дороги. И это вам все кто члены кооператива, все ее уничтожили. Потому что она курей разводит. Там дорога же должна быть. Ну так она и есть. Она, и не она, она, она не функционирует, Она не функционировала. А если не ездит, это пока есть. Так, депутаты, ставлю на голосование. Так. А то задано по позиции советника... Яку? Да, ли? Ли? Нет, к решению есть масса вопросов ставим телевую переделку. То есть мы рассматриваем пакет документов, на который решение не полное, его нет. И мы запоминаем даст ли, не даст ли. Наше решение определяет того, даст ли, не даст. Ну, ну, должен? Но не должен. На даты стоил все. Но это на данный 20 шабалят никого не было видеть. Я хочу вам на встречу, но решение. Здесь да. есть акт, где он отказался это дать. Кто его может? Вот он отказался ей дать. Испокон же может заповья не может. Выдать, да, выдать удобно ну, даже. Да, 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 сначала да. справку его заповязать, пусть он его выполнит. Хорошо, ну, первым пунктом будет его головы управления Сорчука, да, как будем отдать решение. Почему не да, да, может да, да, може да, быть решение? Може. Ну почему не может? Но мы же на то здесь и собираемся, чтобы вновь вносим выжить. Ну сделай медвежью услугу ей, она будет, с будет смеяться, когда пойдет. А если шут... решение оно ничемное. Возьмите это ничемное решение, ставьте на голосование. А, Владимир, это не из-за того, что ты там. Я понимаю, что вы хотите сделать. Но, если...

За это время. А как с да. распоряжением, выполнением распоряжения? Думаю, распоряжение распоряжение. Комиссия до сих может выполнить это распоряжение? И взять уже справку за требователь? Да. Пожалуйста. Пожалуйста, Петра Ивановича. прийняли цьому кооперативу рішення, там він кооператив состоял из декілька кооперативів. Він декілька учасників. зараз кооператив ще приїдів, не приїдів? Кооператив Електроенергії, подачі електроенергії, води.